В нашем доме живет кот с очень сложной историей отношений с техникой. Марсель в детстве однажды увидел робот-пылесос, и это была травма. Марсель тогда так напугался, что, кажется, пересмотрел свое отношение к миру. Но время прошло, кот вырос и решил, теперь я здесь главный. И вот сейчас начинается реванш. Он каким-то образом нашел секрет запуска, то ли кнопку вычислил, то ли просто лапой так элегантно касается станции, что робот послушно оживает. Робот отъезжает на пару сантиметров, Марсель замирает, смотрит, контролирует, и робот возвращается обратно на базу. И так он может делать раз 20 подряд. Запустил, остановил, проверил систему. Это уже не страх, это уже управление. Пока его буквально не уберешь от базы, он будет проводить свои технические испытания. Вот такой вот наш инженер, испытатель, кот Марсель.